Привет всем! Хотели сегодня на рыбалочку с утра прийти, на поплавок попробовать, но нюанс, все затопило. Ну, вода вроде уже уровень падает, так что сегодня вечером, надеюсь, если не начнет подниматься опять, пойдем на рыбалочку. Вот так она все затопила, доски тяж плавает. Ну ничего, до вечера должна спасть. Чи упасть, чи снизиться. Но вечером увидим. Так, сейчас покажу, что у нас на огороде творится.